В Приморском крае направлено в суд уголовное дело в отношении организатора незаконной вырубки леса. В ходе следствия было установлено, что в 2014-2015 году на территории лесничества злоумышленники вырубили деревья ценных пород. Это ясень, ильм, ель, осина, орех и кедр. Ущерб, причиненный лесному фонду Российской Федерации, превысил 33 миллиона рублей. Лидеры и активные участники группировки были задержаны. На период следствия по решению суда организатору группы избрана мера пресечения в виде заключения под стражу.